Смотри, как это все выглядит снаружи, да? Хочешь, чтобы я тебе показал, что в середине? Ну идем. Залетаем, открываем двери. Так вот с двух ног чикс. Смотри, да? Обстановочка чисто. С кайфом, глянь. Опа, глянь. Кевин, побежал. Один дома. Да? Смотри. И елка есть, глянь. И подарочек под елочкой. Ну, что скажешь, пойдет?